Здравствуйте всем. Случилась у меня такая неприятность. Вот купила Suzuki Vestrom и засучал у меня передок в мотоцикле. Ну тут сразу проверил, либо колесо плохо закреплено, было закреплено хорошо, либо перья опять-таки расслабли, там крепежи, тоже было все здорово. Значит, остается третий вариант, это подтяжка рулевых подшипников, гайка расслабла. Вот они, которые здесь находятся. Вот они тут. Две. Так, вот так вот сниму. Вот они тут у нас, две штуки. Одна фиксирует, вторая ее блокирует. Вот. Что получилось? Ключа я не нашел такого. Сейчас покажу. Чтобы затянуть гаечку эту, нужен такой шлицевой ключик. Сейчас покажу на примере этой гайки, которую я открутил. Вот он удобно сюда встает, паз и закручивает. У меня его не было, я обзвонил парочку знакомых байкеров, у них его тоже не нашлось. По своей дурости, гребаной торопливости я начал это все дело подтягивать молотком. Посмотрите, что вышло. Она у меня просто лопнула. Вот видите? Ее просто разорвало. Никогда не колотите такие вещи молотком и отверткой. В результате эту гайку первую я открутил хорошо, вторую начал подтягивать. Ну все, у меня ее просто разорвало. Из-за этой глупости я теперь 20 дней был без мотоцикла, пока заказал ее с сайта японского. Она мне шла 20 дней. Вот я ее поставил, новую, вторую, которая фиксирует. Сейчас буду собирать мотоцикл. То есть я зачем это вам все говорю? Не торопитесь, ищите ключи нормальные. Ищите хороший шлицевой ключ, который это все вам сделает без всяких проблем. Затянет, подтянет и будет вам радость. Вообще. И у ней сплав такой. Вообще она не из металла. Тут алюминий с чем-то. Больно хрупкая и легкая. По прелесть мне обошлась почти 2000. Вы представляете? Такая гаечка с доставкой мне обошлась 2000. Кошмарно. Ну вот, сегодня я ее получил, эту гайку, сейчас буду собирать мотоцикл. Для того, чтобы подкрутить рулевые подшипники, у нас их два, значит, один вот здесь стоит, под пыльником, второй стоит. А вот тут внизу, здесь вот внизу стоит второй. Вот, надо при этом поставить мотоцикл, соответственно, на подножку центральную, так как у меня и пока нет, уже на заказе. Я вот сводил себе такие вот уголки, на них у меня стоит мотоцикл, задняя часть мотоцикла. Вот, все сделано из уголков, все под маятник, это у меня по размеру сделано, с обоих сторон. Я поставил колесо, теперь у меня спокойно вращается. Перед тем, как откручивать траверсу, чтобы добраться до этих гаек, которые закрутят нам рулевые подшипники, надо снимать, соответственно, траверсу. Перед тем, как снимать траверсу, надо обязательно мотоцикл подвесить, чтобы переднее колесо было на весу. Снять с него нагрузку. У меня есть поддон, очень удобный, домкрат. Подвел под мотоцикл и поднял его. Это обязательно надо сделать, иначе, если мотоцикл будет под нагрузкой, вы будете снимать траверсу, вам эта же траверса прилетит в лоб, потому что пружины сделают свое дело. Колесо должно быть обязательно поднято. И нагрузка снята с него. Ну, остальное все просто. Верхнюю гаечку откручиваете, фиксирующую, а нижнюю наоборот закручиваете. Ну, все говорят, там динамитрический ключ нужен, у меня его нет, и все делаю так. По усилию на глаз, чтобы не перетянуть, чтобы руль не закусывало, не надо перетягивать. Ну, чтобы, соответственно, не болтался туда-сюда. Я снял боковой пластик для удобства, потому что ключ завел прямо сюда. Вот тут, да. С помощью трубы я начал его закручивать, гайку. Потому что так неудобно с пластиком. А без пластика есть хороший, спокойный доступ. Вот. Закрутил,
Закрутил нижнюю, закрутил сейчас верхнюю, которую ждал 20 дней гайкой фиксации. И все, траверсу буду на место сейчас ставить. И надеюсь, я этот стук уберу, потому что неприятно было, на кочках прям стучало. Ну, залюфтил маленько подшипник. Ну, вот такие вот дела. Вот я начал собирать мотоцикл. Вот эти гаечки, о каких я говорил, я их потянул. Одна фиксирует, вторая фиксирует ее. Вот они, две штуки там, да. Я ее поставил наконец на место. Поставил на место траверсу. Теперь начинаю сбор. Значит, что у нас сначала? Так. Ставим вон там пружины, которые я подогнатил, естественно, колесо, как я говорил, оно должно быть на весу. Вот оно болтается. Домкратик, все там. Работу свою сделал. Колесо на весу, пружины, соответственно, ушли вниз. Расслабив нагрузку на перья. Вставляем пальцы. Все так же, как разбирал. В таком же порядке собираю пальцы. Так. Потом идет шайба. Шайба. Потом фиксируем, соответственно, саму траверсу. Так вот, мне тут одной рукой это не сделать. Все-таки натяжка пружин свою роль играет. Сейчас я попробую наживить. Я надел наконец-то гайку, фиксирующую траверсу. Пружина все равно, конечно, сильно ее отталкивает. Но пришлось принять усилия. Значит, что делаем? Вторая, вот тоже так же вставляю. Там вот пружина, вот она и нам и не дает никак нормально закрутить. Так, палец поставили шайбу. Я всегда собираю так, как разбирал. У меня все идет по пунктам. Разбираю, когда все ложу так же, как надо потом собрать. Делайте так же. Одно, второе, третье. Прям одно, второе, третье. По этапу. Чтобы потом ничего не забыть. А то по всему гаражу раскидает все, а потом начинается: ё-моё, где у меня что? Вот, значит, фиксирует. У нас вот такая. Я давил пальцем и пытался попасть в резьбу. Это очень сложно сделать. Поэтому лучше всего ключиком ставим, надавливаем ее, давим и сразу же закручиваем. Опять давим и крутим. Вот так вот у нас все получится сейчас. Вот рукой одной неудобно. С ключом, конечно, гораздо легче. И случайно. Так, вот все, вот я поставил. Все, поставил, крутим. Равномерно крутим. Одну, вторую. Потом сначала одну, вторую. Нет, надо равномерно. Покрутил одну, покрутил вторую. Чтобы равномерно траверса у нас садилась на место. И так до упора, пока она уже полностью не зафиксируется. Это у нас преднатяжка. Сжатие можно расставить, можно подтянуть. Ну, кому как удобно на подвеске. Ну, то есть сначала начальное действие: мотоцикл на подножку, если нет подножки, значит на станок. Поднимаете. Нет поддона, значит надо как-то через доску и через двигатель упираться, и даже замкратить мотоцикл, чтобы колесо обязательно было в подвешенном состоянии. Это обязательно, иначе у вас траверса вот это вот, когда вы расслабите эту гайку вторую, она вам прилетит прямо в лоб. Пружины очень мощные, так что технику безопасности не забывайте. Все, удачи в работе, делайте. Пока всем.